А по-другому не едет. С минорным мотивом, раскрашенным смогом. Здесь трубы, кажется, валят прямо из окон. Ты в отсечку долбанулся? Не столько истины, сколько на меня пьяным усопом. Блин, Сколько сил у тебя? да эта хуйня у меня даже отключена нахуй, там вообще страшно. Там как будто сейчас колеса отлетят нахуй. Я еще к сцеплению даже не привык, он такой, знаешь, новый. Жесткая? Вообще просто такие эмоции, ебануться. Потом... Кольцо она вообще страшно будет ехать, да? Да, ну резину только жалко, но... Поэтому это еще нормально, как по сырому. Почему он быстро? Поехали потом. Тут пиздец пробка. Давай, какая пробка? У Виталика не бывает пробок. В удалении, да? Не понимаю. Дай так? Дай бог точно. Ты не соображаешь. Да, ты чё? Бля, он что, долбоёб? О, Ебануться. Ванька? да. Вайка, ща подъедем. Ща мы подъедем. Ну, ща подъедем. Где говорит, есть? Я говорю, ща подъедем. И Ванька на последнее слово. Блять. Нахуй он так ебашит-то. Сухой асфальт. А сколько химчистка-то сейчас стоит? Чувствуешь? Да? Я думал, только на мотоцикле страшно ездить. Это тоже немножко. Бля, у меня слезы с глаз пошли. Нахуй он так ебашит. Тихо, бля, Виталя. Не преувеличивай, это же настолько, бля. Ну чё, ты-то нормально ездишь, но они все долбоёбы. О! Не попал чуть-чуть. Ты что делаешь? Еду, что делаю? Нормально. Ну с Максом сейчас было жестко, бля. Так а чё они долбоёбы сами? Это бог, я на Субару, не на Мерзу. Если, блядь, мудила нахуй, там, знает, что они делают.
Бля, ну Я, Ой. Еще не попадаю, немножко сапуха-то новая. А у меня булки заебались уже сжимать. Куда бы ни бросала меня моя жизнь, при любых раскладах будет создать. Не забывай о том, что это твоя жизнь, это твоя жизнь, это твоя жизнь, я меня бросала по миру как мяч, судьба играла в баскетбол со мной безумный матч. Ты хочешь что-то мне сказать? Я вот